Вот сейчас вы увидите видео, сегодня 6 апреля 2023 года, о том, как моя мама, Лапчинская Татьяна Новомировна, доцент кафедры немецкой филологии ТюМГУ, ушла, как я предполагаю, на работу, открыла окно и форточка, рама, все нараспашку от ветра. Сегодня, возможно, вы заметили, что очень сильный ветер, все повалилось на пол. Я спала до 4, в 4:07 все это зафоткала. У меня, видимо, какое-то давление сегодня на погоду, потому что на улице очень ветрено. Может, полнолуние, я не знаю. В общем, смотрите видео. А почему ты считаешь, что это я сделала? Ну так ты же окно открыла на кухне, был сквозняк. И что? Ты же сама говоришь, что это был сквозняк. Открывать на кухне, когда на балконе настежь. На балконе я открыла только что. Окно на кухне само не могло открыться. Был очень сильный ветер. Но если бы окно не было открыто, вот створка справа, ничего бы там не открылось. Так я что, должна была знать, что будет сильный ветер? Не, ну если оно уже видно, что все разлилось и сломалось, уже лежит там сколько-то минут, так почему не убрать-то за собой? Ну, я только что встала и пошла умываться, ты же видишь. Куда я вижу? Ну, я в ванне была, я не умываюсь, как ты, через час после того, как проснулся. Я иду сразу умываться. Окно открылось само. Мама, мне надо еще 2 наволочки или одну простынь. Зачем тебе тряпка? Возьми ведро и споласкивай. Но На вообще-то, балконе ведро и споласкивай. Куда там 10 тряпок? вообще-то там очень мелкие осколки, которыми я уже порезалась. И их не сполоснуть. Нужны еще тряпки. Где должны быть тряпки? Так, подожди тогда минут 20. Ну, за 20 минут там все засохнет и прилипнет. Иди сейчас за Я с тряпками. утра ничего не ела. Ну, через 10. Выброшу ее. Мне нужна тряпка. Я тебе говорю, швабру возьми, вымой, а этой протри. Шваброй осколки не мою. Я тебе говорю, Нужно насадку, руками потом помыть. насадку выбросим сразу. Другую оденем. Ты сама будешь мыть шваброй. Я шваброй мыть не буду. Я буду мыть руками пол от осколков, а не шваброй. Холодильник тоже шваброй помыть от варенья? Холодильник можно помыть той тряпкой, которую я тебе дала. Та тряпка, которую ты дала, вся в мелких кусочках Я осколков. тебе еще одну положила. Как раз для холодильника. На стол тебе положила. А пол чем вымыть? Я говорю, пол помыть можно шваброй. Липкий пол шваброй мыть? Я тебе говорю, пол шваброй, а потом можно ее выбросить эти. А ты думаешь, швабра отмоет липкий пол от варенья? Господи, прости меня. Так Господь тебя простит обязательно. Ты тряпку дай. Прости меня, пожалуйста. И почему ты не закрыла раму окна на шпингалет, на ручку? Почему она была открыта? Если бы у тебя была закрыта рама, никакой бы сквозняк ничего не открыл. Второе окно. А второго окна не было. Ты ушла на работу и прекрасно знаешь, что было закрыто окно на балконе. Это я уже встала и открыла его после, потому что мне Кто душно. открыл окно? На кухне оно само открылось. Ты ветер видела, какой на улице? Твоя форточка в зале, наверное, и открыла сквозняком окно на кухне.
У меня писец в глазах, темнеет, на корточках стоять. Я уже сменила несколько тряпок. Вот уже стало гораздо чище. Сейчас еще раз пройдусь вот этой тряпкой руками, все уберу. А дело все в том, что вот эта вот ручка, она была открыта, потому что мама ее не закрывает, чтобы у нее тут больше всяких склянок вошло вот туда же. И сквозняк открыл окно.